В эфире телеканала «Якутия-24» главные события уходящего дня. В студии Юлия Великодная. Здравствуйте. Жители Среднеколымска остались без тепла в домах. Инцидент произошел во время планового отключения света. Кадры, на которых пилот Ан-24 посадил за штурвал девушку. Подлинность видеоматериалов проверяет транспортная полиция Якутии. Столбик термометра опускается. У жителей Якутска появляется все больше жалоб к выполненному ремонту. Чем недовольны горожане? Интерактивная выставка «Злые духи и демоны народов Якутии» открылась в музее «Россия. Моя история». Редакторы текстов – сотрудники интернет-порталов наших телеканалов. Главный праздник красоты и таланта для национальных общин. 15 красавиц блеснули своими талантами на сцене Дома дружбы народов. Преодолевать подъем на крутой склон легко, когда Алданская буксировочная канатная дорога примет первых горнолыжников. Жители Среднеколымска остались без тепла в домах во время планового отключения света. Как пояснил нашему телеканалу глава города Среднеколымск Николай Чукров, отключение света было связано с плановыми работами на электростанции Сахаэнерго. Но во время этого отключения произошли перебои в котельной ЖКХ. Из-за этого жители города на данный момент сидят в холодных домах. В местных мессенджерах рассылается сообщение с просьбой провести промывку труб в домах. И как только что сообщили нашему телеканалу генеральный директор ГУП ЖКХ Виталий Чикачев, сотрудники совершают подворовой обход и устанавливают, в каких именно домах нарушен тепловой режим. С 4 до 5 свет отключали. Сейчас свет есть, но тепло потихоньку. Это же большая котельная, она постепенно набирает мощность. Выявлен виновник разлива жидких бытовых отходов в лесу на 25-м километре Покровского тракта. Как выяснили сотрудники Якутского комитета госэкологического надзора, им оказался водитель ассенизаторской машины КАМАЗ. Общая площадь загрязнения составляет более 3000 квадратных метров. В отношении водителя возбуждено административное дело. Госинспекторами отобраны пробы почвы с места слива сточных вод. Регистрируется, что на данном месте происходит систематический слив сточных вод. Имеется накатанная, покрытая черным льдом дорога. По проталинам, запорошенным снегом, была установлена общая площадь загрязнения сточными водами, которая составляет 3000 квадратных метров. На данный момент возбуждено административное дело, ведется административное расследование. Виновное лицо установлено. В дальнейшем будет рассматриваться вопрос о передаче дела Министерства внутренних дел для привлечения нарушителя к уголовной ответственности. Видео, в котором пилот Ан-24 посадил за штурвал девушку, проверяет транспортная полиция Якутии. Предположительно, рейс выполнялся на территории республики. В распространяемом видео отмечается, что рейс выполняла авиакомпания «Ир Аэро» 31 августа по маршруту Якутск-Батагай. Сейчас проводится проверка по факту предоставления услуг, которые не отвечают требованиям безопасности. У авиакомпании «Ир Аэро» запросили план полетов, состав членов экипажа воздушного судна и другие документы. В свою очередь, компания также проводит всестороннюю проверку достоверности фото и видеоматериалов, размещенных в социальных сетях. Причал со стороны Якутска изменил местонахождение. Он расположился недалеко от прежнего в местности Дробилка. А с другой стороны реки в Тихтюре Мегино-Кангаласского района. Об этом сообщают в Лентрансе. Кроме этого, в местности Жатай начал погрузку и выгрузку другой гигант – баржа с буксиром. Она намного вместительнее, чем паром, и будет курсировать вплоть до открытия автозимника. В фонде капитального ремонта многоквартирных домов республики запланирована реконструкция 169 домов. На эти цели выделено 500 миллиарда рублей. Подрядчики выполнили основной объем работ, но открытым остается вопрос качества. Ульяна Шагина побывала в одном из таких домов. Еще не наступили сильные холода, но жильцам дома по улице Дзержинского уже пришлось достать свои обогреватели. Капитальный ремонт у них прошел еще в 2017-м. С тех пор каждую зиму им приходится мерзнуть. Генподрядчик капитальных работ – компания «Легион ГРК». Ситуация сложилась так, что шестой квартиры человек не допустил нас к капитальному ремонту. И у него система отопления, как правильно сказать-то, не по ГОСТу, получается, перемычки. На перемычках установлены краны.
который закрывается, и система отопления по этому стояку она стопорится, получается. А по другим стоякам что? А по другим стоякам нормально вроде, никто не жалуется. В том-то и дело. И второй подъезд. Ну, сходим тогда, посмотрим. Уже третью зиму Легион ГРК не реагирует на жалобы жильцов. Мерзнет половина дома, а подрядчик до сих пор не выявил причину. Причем холодные не только регистры, но и полотенцесушители. Капитальный ремонт, как игра в рулетку. Кому-то может и повезти, а кому-то приходится зимовать с включенными обогревателями. Причем такая же проблема и в соседнем подъезде, и даже в соседнем доме, где также в 2017 году прошел капитальный ремонт. Тоже холодно. Если мне нужно немножко согреть воздух, я включаю газ. Воздух холодный, от стен тянет холодом. До капремонта таких проблем не было? Не было. Не рады жильцы и новым балконам. Старые снесли, а новые установили некачественно. Везде имеются прощелины. В подъезде новые стеклопакеты, но без обрамления. Нет ни подоконников, ни стенок. Между этажами не установлены защитные решетки. Причем ни управляющая компания ЖКХ «Промышленная», ни сам фонд не знают, кто будет нести ответственность, если в подъезде, не дай бог, случится трагедия. Под личный контроль ситуацию с этим домом взял генеральный директор фонда по капремонту Владимир Ионов, который пообещал жильцам поднять все документы по проведенному ремонту и попытаться разобраться в сложившейся ситуации. Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Якутск. Амурэнергосбыт открыл новый пункт обслуживания клиентов в Нерюнгринском районе. В помещении, расположенном в центре Чульмана, клиенты Дальневосточной энергетической компании смогут не только произвести оплату за потребленную электроэнергию и жилищно-коммунальные услуги, но и получить консультацию специалистов. Общее количество лицевых счетов, находящихся на обслуживании компании в поселке Чульман, 3800. Для получения ряда услуг жители поселка могут передать данные счетчиков в специальном разделе на сайте компании. Также в личном кабинете, где, помимо прочего, увидеть историю начислений и оплаты, а также распечатать дубликат платежного документа. Нас ждет грандиозное событие – открытие совместно с администрацией города единого расчетно-информационного центра в городе Нерюнгри. Этот центр, он единственный в республике. Он будет оснащен самыми передовыми технологиями для обслуживания потребителей, клиентов. Жители города Нерюнгри, Нерюнгринского района смогут оперативно решать вопросы жилищно-коммунальные в режиме единого окна и получат максимальное количество сервисов. Недовольство попытками сэкономить деньги на зарплатах санитарных работников выразил президент России Владимир Путин. Этот вопрос глава государства поднял в рамках обсуждения действующей системы оплаты труда на заседании Президиума Госсовета России накануне в Светлогорске. В завершении Путин заявил, что первичное звено – это основа, фундамент всей системы здравоохранения, и попросил правительство, Министерство здравоохранения и другие ведомства оказывать всестороннее содействие, помощь и поддержку регионам. Первичное звено – это основа, фундамент всей системы здравоохранения. Да и само слово «первичное» означает, что это в первую очередь, означает первенство, приоритет, а не место на периферии отечественного здравоохранения. И чтобы вывести первичное звено на такой высокий, требуемый уровень необходимо слаженно, эффективно действовать, причем всем органам власти, всех уровней. Еще раз повторю, основная работа должна идти в субъектах Российской Федерации. Я прошу правительство, Министерство здравоохранения, другие ведомства оказывать всестороннее содействие, помощь и поддержку регионам. Общественный молодежный форум «Вектор» стартовал в Якутске. Он собрал 700 представителей молодежи. Форум направлен на поддержку инициатив жителей республики. Участникам предстоит определить векторы развития 22 сфер деятельности молодежи, начиная от молодых семей, заканчивая киберспортсменами. Продолжит Саргалана Федорова. Форум оказался прекрасной площадкой, чтобы найти новые пути развития деятельности для молодежи аж в 22 сферах. Так, Николай Потапов предлагает популяризировать инновационные технологии, начиная со школы. Сегодня он работает над созданием сети IT-клубов в Якутске. Наша главная задача будет заключаться в том, чтобы развивать человеческий капитал в
эпоху инноваций. Молодых людей можно научить привлекать средства из федерального центра, из-за рубежа. У нас есть такой опыт, у нас есть такой кейс. Мы можем этому научить, показать, как это делается. Создание молодежных администраций в каждом районе, методы борьбы с синтетическими наркотиками. Эти и другие предложения высказали участники во время диалога на равных. После дискуссий приняли решение. Молодежь возьмется за корректировку госпрограммы республики по здоровому образу жизни. Председатель Палаты молодых законодателей Московской областной думы рассказал, какие возможности предоставляет их парламент для молодежи. На территории всех муниципальных образований создаются молодежные советы, молодежные администрации. Все депутаты, которые на местном уровне представляют интересы граждан, объединяются в палаты молодых депутатов, в результате чего большое количество инициатив исходит непосредственно от самой молодежи и принимаются на государственном уровне Московской области в виде закона, в виде рекомендаций. Далее в ходе работы участникам предстоит поделиться лучшими практиками деятельности. А главное – внести конкретные идеи по развитию 22 векторов. Очень много при Аймяконском районе есть промышленности, да, различные артели. Основная задача – трудоустроить нашу молодежь по работе с несовершеннолетними, организовать хороший досуг. В Якутии ежегодно реализуется более 400 проектов, основанных на местных инициативах. В планах разработка механизма поддержки идей молодого поколения. А по итогам данного форума будут выработаны предложения о перспективах развития территорий Дальнего Востока и Арктики в стратегию социально-экономического развития «Россия-2035». Саргалана Федорова, Григорий Николаев, Якутск. Сейчас небольшой блок рекламы. Смотрите далее на телеканале «Якутия-24». Интерактивная выставка «Злые духи и демоны народов Якутии» открылась в музее «Россия. Моя история». Редакторы текстов – сотрудники интернет-порталов наших телеканалов. Главный праздник красоты и таланта для национальных общин. 15 красавиц блеснули своими талантами на сцене Дома дружбы народов. Преодолевать подъем на крутой склон легко, когда Алданская буксировочная канатная дорога примет первых горнолыжников. В эфире «Итоги дня» мы продолжаем. Угостили местные продукции, научили народному мастерству, познакомили с национальным творчеством. В рамках празднования 95-летнего юбилея орт-нахаринского наслега в Ленске провели мероприятие. Какие они разносторонние и гостеприимные жители одного из самых старейших наслегов, узнавала Анна Кожевникова. Все участники творческого вечера орт-нахаринского наслега были вовлечены в представление шоу-группы «Бетеха». И это не одно яркое мероприятие, где было представлено мастерство орт-нахаринцев. Эта неделя в Ленске была ознаменована празднованием 95-летия орт-нахаринского наслега. В рамках торжества прошли различные мастер-классы народных умельцев, творческие и фотовыставки. В общем, мероприятие проходит на очень высоком уровне и с очень высоким посещением, что это тоже радует. Мы все-таки стараемся показать наших талантливых людей, да, вот, нашу культуру именно зрителям города Ленска. Одним из заключительных мероприятий стали соревнования по волейболу. Как рассказали орт-нахаринцы, волейбол в селах играют все. Василий Мыреев тренирует 2 команды, и орт-нахаринские волейболисты ежегодно участвуют в районных соревнованиях. Сегодня они выставили сборную. Мы практически занимаем уже 5 лет. Постоянно, каждый день занимаемся вечером. А так у нас девушка тоже занимается, там соревнования тоже вступают в женской спартакиаде постоянно, каждый год. Дух соперничества и стремление принести очередную победу в свою копилку направляет орт-нахаринцев, подстрекая на успех. Азарт, сплоченность команды и целеустремленность не оставляли игроков. Основными соперниками для них была сборная спорткомитета Ленского района. Ну, у нас формат соревнований этих такой же, как в спартакиаде трудовых коллективов и поселений Ленского района. То есть 4 мужчины, 2 женщины играют на площадке. Поэтому, конечно, ежегодно команда орт-нахаринского наслега выставляется на эту спартакиаду. И мы неоднократно с ними встречались. Ну и с другими командами они также встречались. Поэтому достаточно неплохие у них сейчас игроки. С тех пор, как появился у них свой спортивный зал, готовятся.
В завершение дней артенхаринского наслега в субботу 2 ноября пройдет торжественный концерт и сельскохозяйственная ярмарка, на которой фермеры из Чимчи и Артенхары представят свою продукцию местного производства, популярную среди ленчан. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Интерактивная выставка «Злые духи и демоны народов Якутии» открылась в музее «Россия. Моя история». Интересная и зловещая экспозиция включает в себя 9 рассказов о злых духах, основанных на мифах и легендах народов Якутии. Каждая из них имеет интерактивные картины с изображением нечистых сил. Это работа якутского художника Дарьи Татариновой. Редакторы текстов – сотрудники интернет-порталов «Якутия-24» и НВК онлайн. Их можно прочитать и послушать на 3 языках – на русском, якутском и английском. Выставка будет работать до 10 ноября. Посмотреть и узнать больше о культуре и обычаях народов республики могут все желающие. Мы, получается, начали работать еще в августе и специально собирали уже разные из источников, легенды, из мифологии, какие-то рассказы, истории. И специально, чтобы наши жители уже в поздние такие зимние вечера наслаждались разными историями коренных народов и на 3 языках. Думаю, это очень интересно будет и для детей, которые изучают, например, английский язык, и тот же якутский и русский. Главный праздник красоты и таланта для национальных общин города Якутска. 15 красавиц блеснули своими талантами на сцене Дома дружбы народов. Участницы в возрасте от 16 до 19 лет приготовили национальные блюда, представили культуру и обряды своих предков. Конкурс «Этнокраса» проходит во 2-й раз. В этом году впервые участие принимают представительницы татарской, цыганской и дагестанской общин. Конкурс открывает 40-й творческий сезон Дома дружбы народов. Самое главное, они все очень подружились. Все очень молоденькие, 16-19 лет. И они между собой очень хорошо общаются. Но видно, что один возраст. Все друг другу помогают. Вот это так сделать, вот это так сделать. И с нами работала режиссер Людмила Антипина. У них очень красивые проходки. Им это нравится. Ну и самое главное, они будут оденут национальный костюм. Но это будет очень такое красивое зрелище. Алданская буксировочная канатная дорога скоро примет первых сноубордистов и горнолыжников. Подъем на крутой склон будет преодолеваться легко. Строительство буксировочного устройства идет интенсивными темпами. Материалы и конструкции доставлены на площадку почти в полном объеме. О ходе работ сюжет Татьяны Вахниной. На Радиогоре между лыжными трассами и площадкой СВК кипят работы. Производится бурение скважин и установка закладных элементов опор. Ожидается, что через пару месяцев буксировочную канатную дорогу смогут обкатать первые сноубордисты и горнолыжники. Да, на сегодняшний день стройка идет полным ходом подъемного механизма. Вроде как сроки ставят декабрь сдачи. Но все равно все будет зависеть от того, как будет выпадать снег. То есть все-таки склон и трасса, которая будет строиться здесь, будет зависеть от количества снега. По графику строительство буксировочной канатной дороги должно быть завершено к концу декабря. Однако сроки во многом будут зависеть от погодных условий. В завершающей стадии находятся строительные работы. Это установка закладных элементов опор. Опор у нас на трассе 7 штук. Две станции, одна приводная, натяжная, вторая обводная на верхней станции. Буксировочная канатная дорога строится по австрийской технологии, а работы ведут специалисты города Самары. Материалы доставлены на площадку почти в полном объеме. По завершении строительных работ начнется монтаж оборудования. Это будет представлять собой буксировочное устройство австрийского производства, которые крепятся на канате и имеют еще втягивающее устройство, способное вытягиваться на длину 6,5 метров, что будет очень комфортно подниматься как для начинающих, так и юных спортсменов. Стоит отметить, что Алданский центр спортивной подготовки пользуется популярностью не только у местных лыжников, но также у спортсменов республики и России. А с введением в эксплуатацию буксировочной дороги возрастет популярность сноуборда и горнолыжного спорта. По длине она будет 556 метров, перепад высот 79, пропускная способность порядка 520 человек в час, скорость на трассе будет 2,7 метров в секунду. Строго говоря, по завершении строительных работ обкатка склона будет не первой. На этом спуске уже пробовали силы алданские сноубордисты и горнолыжники-любители. А несколько раз здесь кипели настоящие страсти. Да, по прошлым годам мы уже на ней даже провели некоторые соревнования мелкие. Ребята были довольны. И в этом году тоже заявлены соревнования. Также на
конец апреля. Поэтому будем надеяться, что до апреля снег нападет, и мы приготовим достойную трассу. Как отметил министр по физической культуре и спорту Иннокентий Григорьев, в будущем Алдан станет кластером по зимним видам спорта. А с запуском буксировочной канатной дороги в Южной Якутии появится настоящий горнолыжный курорт. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Впереди 3 дня выходных. В Якутске в эти дни запланирована обширная культурная программа. Обо всем расскажет мой коллега Александр Хавренко. Впереди у нас длинные выходные. Театры, кинотеатры и музеи приготовили для горожан массу интересного. На большом экране зрители вновь смогут увидеть Арнольда Шварценеггера в образе убийцы Терминатора и Линду Хамильтон в роли Сары Коннор. В кинотеатрах стартовала очередная часть франшизы «Терминатор» с подзаголовком «Темные судьбы». Сара Коннор превратилась в настоящую охотницу за терминаторами и теперь занимается уничтожением роботов-убийц из будущего. Она считала, что главное – это не дать им добраться до Джона, но теперь появилась Дэнни Рамос, от выживания которой зависит судьба всего человечества. Вместе с ней в бой вступает загадочная девушка Грейс, смесь человека и машины. Это уже 6-й полнометражный фильм вселенной Терминатора. Режиссером стал Тим Миллер. Зрителям он знаком прежде всего по фильму «Дэдпул». А основатель франшизы терминаторов Джеймс Кэмерон на этот раз облюбовал кресло продюсера. Также на большой экран вышел мультфильм «Семейка Адамс» с 1964 года, когда был запущен первый сериал об этой экстравагантной семейке. Это уже 9-е появление Адамсов на экране. Папа любит долгие прогулки в ненастную погоду, мама считает, что черный цвет самый яркий, у детей кладбище – любимая площадка для игр. Бабушка выпивает пару капель яда перед сном. Вы все еще думаете, что ваши родственники странные? Тогда самое время познакомиться с семейкой Адамс. На этот раз герои из своего мрачного замка, стоящего далеко от домов нормальных людей, переезжают в город, где тут же становится объектом любопытства всех соседей. Естественно, все это в лучших традициях черного юмора, которым так славится экранное воплощение семейки Адамс. В субботу Русский драматический театр имени Пушкина приглашает на постановку «Созвездие Марии» по пьесе Владимира Федорова. Высокая и чистая любовь молодой супружеской пары, столбовой дворянки Марии и гардемарина, а позднее военного моряка, лейтенанта, начальника Ленско-Енисейского отряда и командора дубельшлюпа «Якутск» Василия смогли возвысить тяжкий труд и испытания, выпавшие на долю Великой Северной экспедиции во главе с легендарным Витусом Берингом. А Саха-театр приглашает на спектакль «Манчары» в постановке Руслана Тараховского. Актеры сыграют драму, написанную 110 лет назад. В оригинальной постановке роль Манчары сыграл Алексей Кулаковский. Спустя 110 лет режиссер Руслан Тараховский представил свое видение этой драмы. Оригинальное решение сценографа Михаила Егорова и драматические события, разворачивающиеся на сцене, полностью захватят интерес зрителя. Не обошлось и без любовной линии. Манчары был не только разбойником, помогал бедным, избегал из всех тюрем, но и был весьма красноречивым романтическим героем. Но главной линией спектакля станет всепоглощающая любовь к родине. В роли Манчары Павел Чинянов и Василий Борисов. В Театре оперы и балета в рамках фестиваля балетного искусства «Стерх» покажут легендарный балет Арама Хачатуряна «Спартак» в хореографической редакции Юрия Григоровича. Ведущие партии исполнят «Спартак» Михаил Лобухин, заслуженный артист России, премьер Большого театра. «Фригия» Анна Никулина, заслуженная артистка России, прима-балерина Большого театра. «Крас» Артем Пугачев, лауреат всероссийского конкурса, лауреат и дипломат международных конкурсов, ведущий солист балета Новосибирского театра оперы и балета. «Эгина» Анна Одинцова, заслуженная артистка России, ведущая солистка балета Новосибирского театра оперы и балета. В воскресенье Русский драматический театр приглашает всех жителей и гостей столицы на спектакль «Капитанская дочка». Спектакль по повести Александра Пушкина, знакомое со школьной скамьи произведение, играет новыми красками на сцене театра в постановке Андрея Борисова. Действие спектакля происходит во время восстания Емельяна Пугачева, и на фоне государственных перипетий разворачивается любовь дворянина Петра Гринева и капитанской дочки Марии Мироновой. Традиционно в ночь на 4 ноября, в канун Дня народного единства, в музеях и библиотеках города пройдет Ночь искусств. Свои мероприятия представят Национальная библиотека, музей имени Ярославского, Национальный художественный музей, исторический парк «Россия. Моя история». Культурные учреждения приготовили для посетителей много интересного. Познавательные лекции, интересные игры, занимательные представления, полезные мастер-классы и многое-многое другое. Нескучных вам выходных! Таким мы запомним уходящий день. Хороших выходных и до встречи в эфире.